Вот смотрите, хочу рассказать, как у меня, да? Не хочу говорить, как должно быть, а просто скажу свою позицию. Вот вчера ездил, общался с клиентом на замеры, да? И я четко обозначил. Суббота, воскресенье, меня нет. Никаких доставок, никаких закупок. Субботу, воскресенье, выходной. Понимаете? Не должно быть такого, что ты выходной, а тебе звонит заказчик, ой, нам привезли диван.